справитесь, пожалуйста, матом. Не помог он в делах никому. Но зато пострашней автомата. Бьет по клеткам, по роду, всему. Не ругайтесь, пожалуйста, матом. Пощадите своих матерей. Слово брани вернется к вам, адам. Разореньем, болезнью детей. Не ругайтесь, пожалуйста, матом. Хотя кто-то к нему и привык. Слов довольно предложит богатый. И могучий наш русский язык. И коль в трудной, но праведной битве. Мы желаем врага победить. Заменить нужно брань на молитву. Божью Матерь просить нас простить.